Сейчас собираемся Я садиться есть. Ты Я что? суп хотела кушать. Угу. Че говоришь? А я к срачкам надо. Кто ты, маленький? Срачкам надо. Срачка? Да нет, срачки опять. Райчики? Лялечки опять. Что Лялечками. лялечки опять? Кормить будешь? Да. У нас суп на обед. Огурцы есть, помидоры. И пойду сейчас спрошу на улицу работяг, будут ли они есть или нет. Вы собираетесь идти обедать? Я там смотрю вот это. Вы пополам поделили, а что сверху не красите? Вот. Ну, сейчас. Не, покрасили. Максим, обедать собираешься? Не знаю, пока не хочу. Короче, все заняты, да, работают. За работой обедать некогда. А мы-то пойдем обедать. Не хочешь, не надо. Заставлять никого не будем. Ну, смотри, сколько попадает там внизу краски, видишь? Мы то, что подложили. Сколько мимо течет. Проголодалась? Да. А, все в краске, свинюшка. Остальные не идут? Ну, типа, это покрас. А ты докрасила? Да, я свою сторону покрасила. И верх прокрасила? Да? Верху трубу тоже покрасила, шлеску? А там внизу, где по скамейке, там где нельзя писать. Мне тоже надо сметанку. Сейчас положим. Ты не ела еще, да? Мы здесь собираемся в магазине играть и делим деньги. Пока у нас 15 тысяч у всех. И карточка. У каждого. Я сейчас отделю, чтобы удобнее было. 2000 осталось. Кому-то будет зеленое, кому-то будет. Это 2000. Есть 2200. Нет. Это червяк. Чувак, да. А мне? А я там видела чего. Посмотри, вот еще 200. Не стоял у нас. Который ты мне ехал. Вот еще 200. Это не 200, а 2000. Дарина даже 15 тысяч. Так, да. С карточки. Это почему? А, у тебя 15 тысяч. Я думал 10. 15 тысяч. И карточку еще. Угу. Соседи кто есть? У соседей такие же карты. Соседи И у нас. тоже. И у нас, и у соседей. Да. Наверное, я понимаю. Карточек. Что ты делаешь? Карточку облизываешь. Что ты смеешься? Я буду делить скоро. Что ты смеешься? Что ты смеешься?
Я поближе, ты подальше, да? Все. 5000 будем делить. Не знаю, я думала, как тапочку. Все. 5000. 20 тысяч. Теперь. Теперь будем делить 1000. Ой, где Давид? Где твой? Вообще-то 2000. Потом. 2000. Потом уже 1000. Какая разница, Никита? От большего, от меньшего. Чтоб не запутаться. Это уже побольше. Угу. 50. Вот точно не 2000. А же вот эти деньги поделим тоже? Да? Окей, вот это. Это твое? Да. Да рядом, машина. Собираем последний шкаф. Это последний. Не считая, что тот будем разбирать еще по-новому. А так его не сможем наклонить и перенести. Ну, тяжелый сильно. На тележке его точно не прикатишь. Сплет. Ой, здесь что-то. С той стороны потерялся ограничитель. Из этого. Не работает. Ну, сейчас осталось полки поставить, двери. И все. И вытирать. А где ты еще гвозди брал? Все, больше не Это было. все? Ну, я их не видел больше. Так, вот тут есть. Вот тут. И его поставим вот туда в угол. За холодильник. Дарина сюда машину припарковала. Здесь вообще поиск. Ой, здесь вряд ли будет. Ну а где Максимум на горе были. Такие. Максим? Гвоздики? Саморезы там еще есть. Да, Саморезы вот, бери. вот. Ну давай тогда этот шуруповерт. Кстати, вверх вообще не Ну, прикручивай. сначала надень на это. Вот здесь смотри. Свет, видишь вот. Не прикручено. Ну да, я прихватил, чтобы он не разваливался. Так. Что-то запихнешь туда, и все. Виталина, только у тебя второй. Ну и как? Опять переключилась. Вот здесь вот. Вот здесь закручиваю, вот здесь вот. Вот здесь вот, вот, я показываю. Нет, все правильно. Все. Больше не насилую. Вот Так, здесь всё, еще тут? можно. Да. Есть еще там? Хотела так достать. И с той стороны просмотри. Вот здесь вот. Пальцы у тебя не намотаются туда? Все, оставь. Держи. С той стороны проверь. Нормально там? Не пойму, нет вообще что ли гвоздей? Я там прихватил просто, и все, немного. Там надо было все пробить, прокрутить. Поставили вот шкаф, холодильник. Пока выключен будет и морозилка, которая работает. Здесь вот, как говорил, сзади там розетки. Провода сейчас прячу холодильника. Пусть там торчат. И вот так здесь все у нас получилось. Вот, пожалуйста, здесь
И соль будет храниться, и макароны лишние. Они очень глубокие полки, очень удобно. Или на нижней. На низ соль, да, чтобы... Ну не на тебе ящик, а вот на вот Не. эту, да? Вот эту. Ну, на ящик вот сюда. Ну да, на эту. Не, Да, не в да. ящик. Не, в ящик не надо. И вот здесь сколько места. И вот это все можно хранить и лишнюю посуду какую-то, да, и все что угодно. Какие-то там не полотенца, хотя ванная что-то можно. Ну, ванная можно. Какие-то да. средства там моющие, не знаю, все что угодно. Ну, я убрала туда. Там, То есть средства. полка будет Пока. отдельно под что-то, да, здесь оно не будет смешиваться. Допустим, здесь можно что-то моющее, а здесь макароны, допустим, лежат. Что? Оно будет в любом случае все отдельно. Мгм. И от лестницы большой зазор, много места осталось. То есть здесь в любом случае не зона отдыха, ничего здесь как бы не было бы Здесь все равно. стоял, да? Да? И места очень много будет в нем для хранения. Свет выключить. Да. Так что все хорошо. Что ты делаешь? Кому что продаешь? М? И что это кому? Себе? Сама себе продаешь, сама себе покупаешь? Да. Света у нас вот очищает здесь, плитку тоже помогает. Ну, я ж не буду показывать, что это цвета на самом деле. Подлить фундамент повыше, чтобы уклон был, все, и будет так лучше, я думаю. И здесь то же самое, все по кругу, тоже все надо убирать, все чистить. А Максим все мажет ворота. Сразу. Ну чё, как? Классно. Ты до ночи будешь делать? Ну хотя бы это надо делать очень. А чё так долго? Ну, это не быстро. Да и недолго. Я тоже хочу. В краске измазаться? Нет, Ну, я же говорю, в краске измазаться. не красить. Что там, полбанки больше ушло уже на одну часть? Ну, да. Их 3 банки брали, да? Это такой. Дарина, Ну ничего так. я в себя теперь. Зачем ты лезешь в краску вообще, кружка ты? Ну зачем, скажи. А что это? Зеленый. Какая зеленая? Вот у тебя палец какой, зеленый? Угу. Синий. Ну да, синий. Давай, об траву иди вытри. Об себя только не вытирай, об травку. Шикарно это хорошо. Так, и здесь опять навернулась дверь. Вот так это все выглядит сейчас. Надо какие-то искать другие механизмы. И делать что-то более такое надежное. Тоже не первый раз. И что-то с этим нужно делать. Ну, сейчас буду ремонтировать. Поставил дверь на место. Сейчас все работает. Оно такое же все древнее, все. Ну, такое все самопальное. Здесь такие механизмы на уголке металлическом. Я покажу. Вот так все это двигается, работает. И получается не очень все это надежно. А здесь вот это вот тоже как-то не очень красиво. Сейчас посмотрел, что можно отрезать ее вообще. То направлять куда этих пор. То есть на проходе этого не будет. Если мы вот так обрежем, то вот это здесь уже можно убрать и не спотыкаться через этот профиль. То есть даже вот так я обрежу его, уже будет намного лучше. А здесь пусть остается, он как бы удерживает дверь, чтобы она вот так вот не разбалталась, не улетала. Ну все. А так пока все работает, но надо какие-то, наверное, другие механизмы посмотреть, что-то обновить, чтобы вот эта дверь сдвижная функционировала. Вот спрашиваю, показывал Света или нет, не помню. Выезжали пока ставили, так как здесь
Ну и соседи, и когда снимаем, нужно где-то затемнить днем, чтобы контролового света не было, нужно хоть где-то. А здесь поснимали. О, тут цветы я кушаю залитые. С этой стороны. Ну стой, естественно, как цветы. И здесь он тоже ничего нету. Теперь окна надо будет вымыть с двух сторон. А скажи, мы лаком будем покрывать еще потом? Посмотрим. Давай Просто пока. я заметила, когда мыла там у девчонок. Ну да, оно уже. Качество, конечно, не очень. Ну правильно, а что ты хотела? Никто за ним не смотрел, ничего там не происходило. Естественно, надо, чтобы это будет с ними делать, но не сейчас. Это в следующем году может быть. Это надо их обновить, освежить, там подзачистить и покрыть лаком. Освежить, может покрасить, посмотрим. Но, Зимой, думаю, не будут пропускать. да ну ты чё, эти окна пропускать не буду. Они, да оно чувствовалось бы, если пропускал. И сейчас бы слышно было и слышимость, и как тянет оттуда. А здесь, видишь, как бы все нормально. Короче, это уже на следующий год. А в этом году пусть будет как будет. Купили курицу в честь приезда тети Светы. Хотим пожарить шашлык. Угостить ее нашим шашлыком фирменным. На самом деле очень вкусный шашлык получается. Вот 4 штуки, мы все за раз пожарим.